Думай. Действуй. Побеждай. Думай, действуй, побеждай. 1xBet. Спонсор спортивных эмоций. Казахстанские боксеры таки победили узбекских. Какие произошли кадровые перестановки в министерстве и с какими ограничениями столкнулись мировые боксеры? Всем привет! Меня зовут Алена, и это очередной выпуск Найзадай Ньюс. Международная боксерская ассоциация заявила, что со стороны ног оказывается давление на Федерацию бокса. То есть, если ты хочешь остаться в IBA, то пока-пока Олимпиада. Перед спортсменами тяжелый выбор – быть либо там, либо там. Также IBA решила провести супертурнир, в котором выступит казахстанский боксер. Сам супертурнир пройдет в Китае, а общий призовой фонд составит $2 миллиона. В список участников входят топовые боксеры в весе до 63,5 кг и до 71 кг, среди которых и наш Аблайхан Джусупов. Что за непонятная конкуренция между организациями? Ощущение, будто каждая тянет одеяло на себя, а мерзнут по итогу спортсмены. Что вы обо всем этом думаете? Пишите в комментариях. Такие новости вызывают разные эмоции. А спонсор спортивных эмоций – 1xBet. В эфире рубрика «Кадровые перестановочки». В Министерстве туризма и спорта новый шеф. Им стал Ербол Мырзабусынов. Касым-Жомарт Кемелевич уже подписал соответствующий указ. Новоиспеченный министр ранее занимал должность вице-президента по общим вопросам Национального олимпийского комитета. А еще ранее был президентом Ассоциации Казах-пресса. Также в копилке регалий есть и должность главы комитета по делам спорта и физической культуры. Что ж, желаем продуктивной работы! После Олимпийских игр в Париже против узбеков у нас, кажется, не закрытый медальный гештальт в боксе. И наша молодежная сборная уже решила его начать закрывать. В Эмиратах завершился 5-й день соревнований чемпионата Азии 2024 по боксу среди юниоров и школьников, о чем сообщает нам Sports.kz. Пятый день были четвертьфинальные бои, где из 9 казахстанцев 6 одержали победу, обеспечив себе как минимум бронзу. И что примечательно, в 3 боях казахстанские боксеры встретились с узбекистанцами и одержали победу. Мария Агапова подписала контракт с крупнейшей лигой кулачных боев Bare-Knuckle Fighting Championship. Ранее Агапова выступала в UFC, где, к слову, была первым и единственным бойцом женского веса UFC из Казахстана. Эксперты считают, что в кулачке Маше будет больше по душе, ведь она как-никак бывшая боксерша. Кошелек спортсменка особой разницы не почувствует, потому что платит BKFC не меньше, чем UFC. С удовольствием будем наблюдать и болеть за землячку. Уверены, что эмоции она подарит нам незабываемые, как и 1xBet. Еще один повод для радости. 26-летний перспективный казахстанский боксер Садриддин Ахмедов вернулся в строй после 2-летнего простоя. В США, в городе Санта-Инес, наш Садриддин боксировал с опытнейшим американцем Антонио Тоддо, которого отправил в технический нокаут в первом раунде. Анықталды және әлде де жауап қаталар емес және. Әлі де шатқалақтап жүр. 32 секунд бар және аяқтап тастауға әбден болады. Жарқын жеңіске қол жеткізуге болады және Садриддин көкесін танытты. Антонио Тоддың. Міне соққылар қанның иісін сезген Садриддин соңына дейін жемсауына салып алды, соққының астына алды. Примечательно, что Ахмедов впервые вышел в среднем весе, хотя раньше выступал на вес ниже. Некоторым зрителям не совсем понравилась излишняя эмоциональность боксера. Мол, и поскромнее себя можно вести. Не чемпионом же стал. Ну, ребят, вы чего, 2 года простой. Дайте спортсмену вновь ощутить вкус победы. Прожить такие спортивные эмоции, какие нам, кстати, дарит 1xBet. На выходных в городе Актау прошел турнир Найза-66. В главном бою вечера Рамазан Гасанов защищал пояс полусреднего веса против легенды казахстанского ММА Игоря Свирида. Чемпион из Дагестана победил техническим нокаутом во 2-м раунде. Ногами отсюда. Рамазан Гасанов уже делал этот прием.
И наносит, наносит очень много локтей. Все, Игорь уже О. в отключке был немножко. Да. Очень много Да, ударов. тяжело на это смотреть, жестко посекли нос, по-моему, еще Игорю. Рамазан Гасанов показывает жест, что он чемпион. Ну, собственно, так и есть. Вот и Рамазан Гасанов. Поздравляем с защитой очередного титула. С очередной защитой. В соглавном бою Алибек Кушбаев вырубил бойца из Ирана за 20 секунд. Полное имя иранского бойца Али Ну, просто никнейм Алибека, Али Ходжа, поэтому кричат Али. Ну, Кушбаев. да, мы ждем, главное, яркого финиша. Да, как по-гангстерски начинает боец из Ирана с таким гангстерским лицом, но при этом в размене видно, что... Просто минус. Что за Просто финиш? минус. Шатает до сих пор иранца! Напомним, что Али Кожа вернулся после двухгодичного перерыва. А также в карде состоялся реванш Каннского фестиваля против Разрушителя. Первый их бой прошел по правилам кулачки в лиге на мат. Тогда по итогам эпичной зарубы победу одержал Шерзот, а в реванше по правилам ММА единогласным решением победу забрал Канат Кульмагомедов. Смотри. О, какая Первый размен, да. Да. Жесткий размен. Смотри, как аккуратно Кана отходит в этот момент. Канат ищет возможность. Да, колено от Отойди! Шерзота. И подсечка, красивая подсечка. Но это вам не кулачка, друзья. Да, Здесь и уже намного распятие. интереснее. Распятие идет. Нет, Шерзот уходит. Физически очень крепкий парень, я так понял. Мощный, как быстро передвигается, заходит за спину Кана, но набрасывает удары. Накидывает Фестиваль. удары. 300 миллионов тенге. В общей сложности такую сумму получил бронзовый призер Олимпийских игр в Париже Гусман Кыргызбаев. Олимпиада закончилась, но разговоры о ней еще долго будут. На сегодня у нас все, друзья. Ставьте лайки, делитесь мыслями и подписывайтесь на нас. А мы с радостью будем делиться интересными новостями для вас. Всем пока-пока.